Всем привет, я Игорь, и сегодня я пытаюсь записать какую-то... Я нашел какую-то нахрен игру в интернете. Вообще мне посоветовали ее друзья, она называется Stranded 2. Я не хотел играть в обычный Stranded. Я не буду начинать со случайного острова, а начну с приключения, потому что так будет интересно. Ну, я никогда не смотрю в таких играх, поэтому давайте запустим. И... Так, сейчас, извините. Я сейчас чувствительность чуть-чуть увеличу, потому что как вообще здесь все происходит. Я не хочу посмотреть. Ну-ка, шевели. Ну теперь ну извините меня, я просто не могу. Бля, как вообще не по-детски. Вот, я думаю, что сейчас наконец-то я подобрал. Ой, блин. Я просто... это случайно вырвалось, херачься, херачься. Все. Вот, бля, это... Ой-ой-ой-ой-ой. Это вообще... Ой-ой. Или на себе. Забыл, как просто выбрасывать. Все, 3 минуты. Давайте разобьем, потому что мне нужно брать. Давайте. Нет. В любом случае, поэтому не хочу также повторяться. Let's play будет не большой. Знаю, что с ним делать, если честно. Я просто для вашего интереса. Чтобы вы просто тупо смотрели, как я выживаю. Я не мастер по игре и не нуб по игре. Короче, что-то между нубом и мастером. Ну, что-то типа того. Мастеру... Ух, что такое валяется. А, кремний валяется. Это прикольно. Гадики. Ну, гадики тоже нужны. Сколько времени вообще. И где мои палки, соединим это вот с камнем. Блин. Откроем сейчас инвентарь и набросим молот на 1, чтобы его можно было применять как один. О, все. Молот. И давайте построим убежище, чтобы вообще можно было как-то ожиться. I've set up the building sites. Так, ну палок у меня
запасу не хватит, я таки знал. Мне надо 8. Так, 5, 7, 8, 9. Все, у меня есть баллов достаточно. Надеюсь на это. Да, достаточно, я даже еще 2 собрал. Ох, ох, ох. Вы не тупите. Я там... Если вы просто даже тупо... Вы, наверное, просто тупо посмотрите на мой канал, что мне типа 20 лет. Ну нахуй. Это я просто сделал, чтобы у меня братство, я не только 14? А, блин, не забыл. Использованный лист, так, 18, мне нужно еще 10. Дайте мне лист, я мучаюсь, тут же у меня есть... Так, у меня есть только 12. Я срубил по случайности. 14. Да блин! Так, давай, 15, 16, 17, 17. Остался один листик. Все. Готово. И убежище наше уже будет готово. Блять, у меня вообще тут... Что-то у меня здесь вообще не по-детски. Спать хочется. Это вообще, блин. Спать я, наверное, лягу, когда ночь наступит, потому что нет смысла. Но у меня жизнь все равно что-то. Короче, когда уже будет предел, все. Долбанное убежище. И давайте выпьем чего. Ну, к примеру, у меня есть печеньки. Что эти печеньки делают, я не знаю, сколько они. Ни хрена себе печенька. Я не думал, что вообще столько она будет. Так, давайте построим еще что. Блин. Мне нужно кострище для того, Building site is ready. можно было, что я хотел, чтобы можно было пожарить пищу и что-нибудь. Подождите. Блин, надо в каменное туда сходить, там должен быть источник воды. А, вот, кстати, уже ночь наступает. Сейчас я быстро найду источник воды, потому что в воду свою тратить пока не хочу. И поэтому давайте мы тут найдем... О, железная руда. Новая железная руда, а потом запущу. Блин, где это долбаная? Ой, да ну пофиг. Пойдемте в другую сторону, там уже. Во. Нет, это не источник, мне показалось. Это не источник. Нет, это источник, да. Нет, долбаный. Реальный источник. Все, готово. Пойдемте построим. Да, и тупо не пишите мне в комментариях, что для этого существует буква, чтобы лечь спать. Меня просто не ложится спать. Тупо просто не ложится спать, поэтому давайте сейчас ляжем спать. Вот здесь вот я вижу хороший гриб. Персонаж. Что-то я вообще есть. Блин! Хавай. Давай, ешь. Ну, блин. Ну, сколько есть печенек сожрем? Что я реально не хотел. Так, давайте еще играть. Так. Сейчас немножко на посидим. Все. У нас все есть. И поэтому давайте соберем еще коричневый грибок. Коричневый гриб. Кровавые листья. Так, и давайте достроим уже это долбанное кострище. Тра-та-та.
Да. Ну давай. Ой, все, у меня нет. Ну, давайте. Сколько мы истратим. Ну я так и знал. Тоже два камня. Нифига себе. Меня еще тогда никого не везло. Так, все. Короче, восемь, 10, одна пропасть. Ну, блин. Понимаю. Дерево осталось. Это бревно пока в покое оставим. Кстати, можно было вот так. О, наконец-то я собрал. Кстати, вот эта обезьяна бегает, тут долго. Давай, все, наконец-то. Кострищ. Осталось его разжечь. Как его разжигать? Вам надо кремень. Кремень. А, нет. Все, вспомнил. Надо вот это вот присоединить, получается. Да, вот. Добываю огонь. That doesn't work. Это не сработает. Ладно. Давайте мне могу еще. Я не знаю, что еще. У меня камера блядь. Блин, не хочу лям. Дайте мне нормально. Дайте мне нормально. Это не короче. Он гора у меня. Я не знаю, может я что-то неправильно делаю. Соединяем. Давай, добывай огонь уже. That would never work. Что меня это уже раздражает. Блин, дайте кору. Я ведь когда был сжигал, я последний раз играл в эту игру, хер знает когда. В том-то и дело, что я что-то неправильно делаю. Нет. А, все, понял. Так. Ну, я надеюсь, что он добывай. It's not working. Долбаную эту пищу. Бочки коричневые. А, здесь я забыл. Так, все, мы построили кострище. Теперь нашей задачи требуется построить... Так, сори у меня тут. И давайте построим кострище. Let's get with the building. Ой, я даже не знал, что надо столько барахла собирать. Ну, я честно не знал. А давайте пала сколько собирать. Ну, это пипец. Ну, лиан у меня тоже много есть. Все, у меня нет материалов. Да иди ты нахуй. Блин. This is much too heavy. Ни хрена себе, блин, как я только это считаю. Я вообще не знал. Что за ущемление.
собирать это долго не будет. 3 полена за раз. Четыре полена за раз. 5 полен за раз. Полена это было. Надо бы на место крушения на самом деле сходить. Потому что все равно камень нужен. Поэтому давайте убываем. А почему не делаем? Ладно, будем. Железо, железо. Где-то я здесь видел железо. Тра-тра-тра-тра. Да, вот оно, наше железо. Ой, я пить хочу. У меня сколько сейчас железа? Сколько? Я забыл. 4 железа. Надо. Вот, все, у меня есть 5. Так, пойдемте купим из того источника. Воды. Ой, значит, нас хватает. Вообще не круто это дело. Блин. That doesn't work. Don't be stupid. А, ну, пофиг. У меня ведь есть вода. Да, но мне много отмыла, конечно. Тра-тра-тра-тра. Интересно, сколько будет, что будет, если я оставлю коричневый? В принципе, хорошие грибы. На. Я не экспериментировал с грибами. Поэтому у меня такие получались. Пойдемте посплю. Хочется спать. Реально. Тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра. Чуть-чуть. Так. Капец. Вообще не знаю, я не буду ускорять запись. Собираем этого долго. Еще раз. Блин, я